Приветствую тебя, мой дорогой друг, мой дорогой зритель. Давно я не снимал никаких видео. Ну и, как вы поняли уже, наверное, из названия этого ролика, что мои пчелы заболели сильно серьезно. Я сейчас ставлю некоторые фрагменты, посмотрите, может что-то подскажете, посоветуете. Ну, с момента того, как я обнаружил первые симптомы заболевания, прошло где-то 1,5 месяца. И вот за эти полтора месяца я так и не смог определить, что это конкретно. Вирусное заболевание, инфекционное заболевание. Но я склоняюсь больше, что это все-таки инфекционное заболевание. Какой-то вид гнильца. Поражен и открытый расплод, и печатный расплод. Ну, в общем, сейчас оставлю, посмотрим, потом дальше продолжим. 23 дня прошло, как маточка в изоляторе. Вот видно. Вот это все погибшая личинка. Чистят, но очень-очень плохо. Вот дырочка в этой ячеечке. Вот такая вот консистенция. В основном без дырочек. 23 дня, как маточка в изоляторе. Где в клеточке, где в изоляторе. Ну, вот такое вот. Но запах, если понюхать, то есть. Так я не слышу. Так, ну, почистят или нет, посмотрим. Так, тут матка просидела 27 дней в изоляторе. Выпустил. Начала работать, но я вижу, что расплод уже поражен. Вот это уже ненормально. Вот если видно, да. Вот. Бледная личинка, ну она бледная, то есть она уже не жилец. Да, вот она уже погибшая. Она бледная, вот. Это здоровая, вот она. Личиночка здоровая, беленькая, хорошая. Здесь вот бледная. То есть вот уже погибшая, как мне кажется. Вот здоровая пока что. Вот здоровая. Вот погибшая. То есть я вижу, что уже как бы глаз наметан уже. Вот она, бледненькая, она погибшая. То есть вот уже погибшая, она вот уже высохшая. Вот она. Что-то почистят, что-то будет пропадать также в ячейках. Что-то запечатают, потом после запечатки будет пропадать. Ну, в общем, как открытый расплод поражается, так и запечатанный. Ну вот она, да? Вот. Здоровенькая личиночка. И вот она. Рядышком бледная. Что это такое, знать бы. Вирус, инфекция. Эта семья как бы у меня экспериментальная. Я ее с самого начала обрабатывал и цефтриаксоном, и оксибактоцидом, и проливом, и в корм добавлял. Также давал хлорные таблетки, 1/4 хлорной таблетки на 2 литра. Все это обрызгивал, как бы дезинфекция. Как бы некоторые пчеловоды дают с кормом. Я решил это тоже дать, только в виде опрыскивания. Из росинки опрыскал, но ничего не помогло. То есть абсолютно. Ни изоляция, ни антибиотики. Ну что это? Ну это никуда не годится. Вот она скрученная. Это все будет пропадать, выкидываться. Еще хуже, как по мне, даже стало сейчас. Не во всех семьях. В некоторых семьях получше картинка. Вот это вот вообще изоляция не помогла, антибиотики не помогли, даже еще хуже стало. То есть даже не знаю, что дальше делать. Так. Ну вот эта семья мне уже более нравится. Хороший такой печатный расплод. Здесь она также была сильно поражена, и открытый печатный расплод был болен. И что я здесь сделал? Я здесь удалил матку. Матку удалил, и семья заложила свищевые маточники. И это уже результат работы молодой матки. Да, свищевые маточники были на нескольких рамках. Я одну рамку со свищевыми маточниками с пчелой поднял наверх. Через
пленку, ну, с тем, чтобы облетелось 2 матки. 2 маточки облетелись, и сейчас в уле 2 маточки через разделительную решетку. Внизу также неплохой печатный расплод, только его поменьше, там только начали печатать, здесь вот уже получше. Вот это самый лучший, наверное, метод удалять матку. Есть, конечно, пропуски среди печатного расплода. Там ничего нету, видно, что они почистили. Ну, оно во всех семьях такое бывает. Да это не плохая матка. Это просто пчелки почищают, выбраковывают плохие ячейки, ну, плохую личинку. То есть эта семья справляется. Пока что она справляется с болезнью. Все, почищают, чистят. Ну, посмотрим, что будет дальше. Так, ну вот вы все сами видели. Вот так вот выглядит болезнь расплода печатного и открытого. На сегодняшний день, самый лучший расплод у меня там, где я удалил старую матку. Я старую матку удалил, и пчелы вывели себе свящевую маточку. Ну, у меня там 2, я разделил, и получается, что сейчас у меня 2 матки работают через разделительную решетку свящевых. И там на сегодняшний день самый лучший расплод. Поэтому правильно говорят опытные пчеловоды, что самое лучшее лечение от гнильцовых заболеваний — это удалить старую матку. Хотя, возможно, это временно. Возможно, это временно, и через какое-то время симптомы заболевания снова будут проявляться. Будет болеть и открытый, и печатный расплод. Ну, посмотрим. Ну, там, где я маток изолировал, в изоляторы Миленина, или же вот в бамбуковые изоляторы, и в такие бамбуковые клеточки, в такие я изолировал маток, ситуация как бы не намного лучше. Где-то, да, в некоторых семьях почище расплод стал, где-то так же, а в некоторых семьях даже еще хуже стало. Две семьи я самых маленьких выбрал в качестве экспериментальных, и я их обрабатывал антибиотиком. Как я уже говорил, это и вот такой вот антибиотик, оксибактоцид, и цефтриаксон. Все это я обрабатывал, и скармливал с кормом, и проливал, и также и дезинфицирующими средствами, хлоровыми таблетками. Также я это все обрабатывал по пчелам, по рамкам, по улику, но как бы результата никакого нету. В одной семье вроде как чуть-чуть получше, хотя не уверен, а в другой семье все вообще все очень печально. Ну, вы сами видели, личинка бледная, личинка какая-то, да, в неестественном положении. В общем, и хорошо, что я антибиотиком обработал только 2 семьи, потому как это ранняя весна, обрабатывать в это время все семьи антибиотиком, ну а что дальше? Обработаю антибиотиком, потом куда этот мед? Хотелось бы еще и меда взять. Я даже немножко взял меда, пчелки все это почистили, все это гнилец они почистили. У меня матки просидели в изоляторах до месяца. До месяца просидели, там, где я матку изолировал, тоже не было около месяца расплода. И в этой семье, где пчелы выводили свящевую маточку, намного все лучше, качественнее происходило. Пчелки очень быстро почистили этот весь гнилец, очень хорошо залили все медом. И вот на сегодняшний день самый лучший плотный расплод. Изоляция маток мне не помогла. Как бы кому-то помогает, ну, возможно, с гнильцовыми заболеваниями изоляция маток не помогает. Что я думаю делать дальше? Как бы маточки сейчас на свободе сеют недельки 2, ну, где-то может быть больше. И также свящевые маточки также у меня недельки 2 сеют. Поэтому сейчас я удалять маток не буду, там, где они были в изоляторах. Поэтому пусть нарастится какое-то количество пчел. Я надеюсь, все-таки еще впереди еще июль месяц, какое-то количество молодых пчел мне все-таки удастся нарастить, и я удалю, наверное, маток. С тем, чтобы все семьи вывели себе свящевых маточек. Ну, я не знаю, потому что уже дальше делать. Как бы антибиотик не помогает. Не помог. Сейчас что я еще купил? Купил я еще вот такой вот пробиотик. Что это такое? Это комплекс полезных микроорганизмов. Он скармливается пчелам, обрабатывается улики, рамки, это все это инвентарь обрабатывается. При содействии каков мы заселяем пчел полезными микроорганизмами, все это с кормом скармливается, и полезные вот эти вот микроорганизмы, они поглощают патогенную микрофлору. Своего рода вот такие вот бактериофаги. Одни бактерии поедают, поглощают, уничтожают другие бактерии. Ну, многие пчеловоды как бы пользуются пробиотиками и говорят, что результат есть. Пчелки здоровые,
Я же никогда пробиотиками никогда не пользовался. Некоторые пчеловоды используют сыворотку. Также говорят, очень хороший результат. Обрызгивает все во время осмотра сывороткой. Все прямо так по рамочкам с росинки, с брызгалки. Обрызгивает или же по улочкам проливает. И очень хороших результатов добивается. Ну, тот же Жуков это все делает. Да и много пчеловодов в Ютубе это все делают. Я жалею, что я это не делал раньше. До 2021 года я давал пчелам каждую осень стабильно давал Апимакс. То есть, не знаю, то есть это совпадение или нет, ну вот с 2021 года я пчелкам не стал давать ничего, осенью никаких вот Апимаксов, экофитолов я еще давал, вот уже 3 года я ничего не давал, и вот заболевание стало проявляться. Возможно совпадение, возможно... Нет, но в любом случае я считаю, что поднимать иммунитет пчел надо. Особенно если кому-то удается вылечить пчел антибиотиками, то после антибиотиков обязательно, я считаю, надо поднимать пчелам иммунитет различными природными травками, так сказать. Многие пчеловоды в это не верят, что это все травки. Да, травка это как бы вылечить заболевание, оно не вылечит, ну или же... Это надо очень долго лечить, как кто-то утверждает, что можно вылечить и Апимаксом. Ну, я как бы тоже сомневаюсь, Апимаксом вылечить, наверное, все-таки гнильцовые заболевания нельзя. Но иммунитет поднять надо и нужно. Это надо все делать, когда пчелы здоровы. Все вот это, да, все вот это надо давать пробиотики, поднимать пчел всевозможными природными препаратами. КАС-81 тоже это природный препарат, то есть не надо этим пренебрегать. Не ждите, пока пчелы заболеют, потому как если заболеют, то да, уже природными препаратами излечивать пчел невозможно. То есть надо поднимать иммунитет пчел тогда, когда пчелки еще здоровые. Не знаю, что будет дальше. Поможет ли это что-либо, вот эти какие-то пробиотики, изоляция, удалю я маток чуть попозже. Изоляция маток мне не помогла в этом плане, поэтому сейчас я наращу какое-то количество пчелы. При помощи пробиотиков, возможно, помогут мне. Наращу какое-то количество пчелы, потом удалю маток, и пчелки будут выводить себе свящевых маток. Еще впереди июль, август, и возможно что-то получится. А возможно вы мне что-то посоветуете. Я не знаю, что еще можно сделать. Как бы месяц матки просидели в изоляторах, как бы это не помогло. Но тем не менее я все-таки взял, хотя бы я взял мед, они почистили эти ячейки, я взял мед без антибиотиков. Сейчас зацветает липа, возможно, ну понятно, что я уже качать мед не буду. То есть я уже мед однозначно качать не буду. То есть это все им будет сейчас на развитие. Возможно, если ситуация изменится в лучшую сторону, я, возможно, конечно же, мед откачаю. Если же вот этот пробиотик поможет, я мед откачаю и пчел закормлю в зиму. Уже с Апимаксом, с вот этим же пробиотиком, еще, возможно, что-то дам природное или же неприродное, я не знаю, что это, может, вы мне подскажете. В общем, ситуация такая. Сначала я как бы расстроился, что у меня на пасеке гнилец, ну или же подобие гнильца, или же что-то, возможно, 2-3 заболевания. Расстроился, потом как бы немного успокоился, посмотрел видео. Ну, это не самое главное, поверьте мне. Вот это гнилец на пасеке, это не самое страшное. Страшное это то, что вот происходит за окном, то, что мы сейчас переживаем, то, что, возможно, нам придется еще всем пережить. Как бы ситуация, видите, в мире вообще неспокойная, как бы, то есть как-то... Мне неспокойно от этого всего, прям так вообще, прям нехорошо. Я вижу, что такая вот тенденция нехорошая идет, как бы. Очень хочу ошибаться и не хочу об этом говорить, но ладно. Все, всем удачи, мира, всем мира и всем пока.